сейчас пугает, все падает. Когда начну, это готовы? Нажимайте. Вы куда тут? Забавно. Вы что, другого взяли? Сейчас проверим. О, я Диму вижу. Банк нельзя, снежки нельзя поднимать. Здрасте! Убираю. Я победил! А кто за синего кота был? Я видел, кто значит победил. Давайте теперь знаем за кого. Потом других. Кого? Так, кто? Кого? Первый, второй? Кто за синий кот? Ну, а кто? Ах ты ж, Вика нажала. Я увидел. Все в кусты, бачки нельзя поднимать. Здорово. Идемте в кусты огромные. Опа-на, я сил. А кто за сил кота играет? Я побил! Это где там? Зато я второе место занял. Почти что я прибил. Давайте не заметим. Так, на. Идемте в кусты. Rosa is my name, botany's my game. Идемте в кусты. Haha, beaten by a boxing Вика, botanist. кто это? Это кто? Oh, bother. А, это Вика, что ли? Отстань. Нет. Катя читер. Катя читерит. Куда подписывайся? О, ты ушел. Давайте нажимай. Так у нас битва потом. Какой котик? Банки не поднимать. Кто за синего кота играет? Давай биться. Давай сражаться. Это кто там мечается такой? Я выиграл. Нельзя банки поднять. Да? Давайте. Вам не... Видите, это кто играет? Я победил. Кого победил сейчас? Я кого сейчас победил? Кто синего кота победил? Просто все. Так. Погнали. Кто? Кстати, вот посмотрите, эпический значок есть. А кто где? На попу. Непонятно, кто где. Великан, найди Катю. Это ты, что ли, Вик? Идем. Отстань! А чё такое замедление?
меня робот, роботу поставить меня, вот. Ну, а чё? Кто кого? Я велика. Знаете кого? Вика победил, что ли? Да. Давайте еще раз. Только без нечаянно, без этого. Короче, погнали. Погнали. Только за... Давайте, нажимайте. Нажимайте. Кто не нажмет, вот. Ладненько. Давайте. Let's get this party Я started. первый. Вы кто-то идет, второй стоит. Знаете что? Эти банки можно подъедать. Давайте. Почему ты не? Вика, ты готова сражаться? Да, на. Скорее кидай. Когда кто победит? Победил! Да! Я смог! Ну так, давайте еще раз. Давайте. Да. Давайте, вот. Да кого вы тут повыбирали? Как-то за бок играли, да? О, знаете что? Я все за зайчик. За птицу? Нет, давайте за нету. Сейчас сражение будет. Да. С медведем. Да смотри. Да. Первый, второй. Ты медведя. Дай. Я вот. Ты какой? Да говорите же Я быстрее. выиграла. Ты какой выбираешь? Я назад. Катя последняя. За синий. Катя за синего попала, за это она. Ой. Идемте все вместе. И стой, кто это? Кать, давай, я тебя набью. Все, давай, на мне. Давай, бей меня. Ну набей меня, ой, на ой. Давай, раз, два. Все. Вика, ты где? Дима, ты где? Давай, набей на меня. Стой. Все. Вика не того взяла. Медведь всех победил. А почему медведь не набился? Но я выиграл. Я всех победил. Давайте еще раз. Я всех победил. Мой медведь всех победил. Давайте еще. Мой медведь обоих победил ваших медведей. Да нажимайте, кто не нажал. Давайте, смотрите. Вы никого не побили. Смотрите, как надо. Идемте все вместе. Сюда идемте. Ой, у нас тут проблемы маленькие, неприятности. А где последний? А, вот последний лагающий. Стоять, смотрите, как надо. Меня устал. И шо? Сейчас надо на других. Последнему на... Да куда ты медведя ставишь? Сейчас медведя. Всех загадать. Катя предательница. Вика предательница. Нет. Все, никто не получил. Ничего. Из-за вас мы должны были медведя все вместе. А ты проявила вот что-то. А, Катя тоже мешала. Смотрите.
Тот сейчас пищать будет, тот больше не будет играть. Фу, подожди. Что за... Ладно. Вика, ты где? Фокус-покус, ля-ля. Фокус-покус, ля-ля. Да, отличный же ты, вот. А, лагает. Вика, ты где? Сейчас битва будет. Битва начинается. Какого медведика иди, неважно, главное всех иди. Всех поубивал. Медведь, нападай на меня. Ай-яй-яй.